Вважається, що на водохрещі вода набуває цілющих властивостей та має здатність цілювати людей від тілесних і духовних хвороб. На водохрещі, 19 січня, в усіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Віряни йдуть до водойм, щоб набрати цілющої рідини або ж зануритися в неї всім тілом. З пересторогою працівники Міністерства надзвичайних ситуацій готуються до водохреща, адже вони знають, що сміливців, які за будь-якої погоди готові пірнути в хрещенську воду, не бракуватиме. Але щоб купання закінчилося безпечно, рятівники радять коростенцям дотримуватися елементарних рекомендацій. следует помнить простые и очень э, такие правила первое это перед купанием в холодной воде следует разогреть организм это сделать зарядку или пробежаться немного перед тем как э, зайти в прорубь это находясь в воде э, с смотрите, чтобы превышении не было больше 20 секунд. Помните, что продолжительное пребывание в холодной воде приводит к переохлаждению организма. Это может вызвать судороги, это может вызвать потерю сознания, а также остановку дыхания. После погружения в воду в холодную обязательно разотритесь насухо и попейте горячего чая. Но помните, что прежде чем идти купаться в крещенские праздники, нужно посоветоваться со своим врачом, своим лечащим врачом, с терапевтом. Также хотел бы предупредить, которые люди имеют склонность к холодной аллергии, есть такая болезнь, то это в категорической форме запрещается купаться в холодной воде. Чтобы ритуал духовного возрождения не стал причиной трагедии, следует помнить правила поведения на воде. Пусть ваш праздник крещения, купание в крещении вас радует и пусть приносит вам только здоровье. Отже, щоб не трапилося біди, пам'ятайте елементарні правила поведінки. І нехай хрещенська вода змиє всі ваші турботи та очистить вашу душу.